празднования Рождества у славянских народов во многом схожи. В них переплелись христианские обычаи и отголоски языческих обрядов, такие, например, как рождественские колядки. Коллектив Академического украинского хора «Чистокрыница» под руководством Ларисы Вишневской встретил Рождество с соблюдением всех народных традиций. На празднике побывала и наша съемочная группа. А я сама не доставлю, звонища упала. Чидова господиня. Чудова, пан а чидома господиня? Пустить до плечі, погріти плечі. Пустіть Пустіть до плечі. плечі погріти п'яти. заходьте в хату, колядувати. Просим, дякую. Дай Боже вам здоров'я! Дай Бог! А що це ти приніс? Злато, щоб цілий рік були богаті. Собриве! По христианскому обычаю в эти рождественские праздничные дни в каждом доме, в каждой избе находится вот такой сноп. Его называют еще по разным регионам, по разным местностям, по разному, где дедух, где коляда. Но все-таки это сноп, который складывается из хлебных злаков. Их должно быть несколько. Это рожь, пшеница, овес, ячмень, проса. Я хочу обратить ваше внимание, вот у нас на столе вот здесь бугорок такой. На каждом углу бугорок. Что это такое? Это чеснок. Видите? Зубочек чеснока, это чтобы все в этом году, все гости, домочадцы были здоровы. По православному обычаю присутствует 12 постных блюд. Обязательно это должны быть и горох, фасоль, грибы, гречневая каша, вареники, картошка, фасоль, рыба, жареная капуста. И обязательно голубцы с пшеном. И, естественно, венец этого стола – это будет кутья из толченой пшеницы. По украинскому обычаю всегда 6 января на 7 носят вечерю. И обязательно в этой вечере должна быть присутствовать эта кутя. Кутю делают так. В ступе толкут эту пшеничку, чтобы вот вся, вся, кожица вся слезла с нее. Потом моют. И, или в русской печи ее готовят, или сейчас в духовках готовят. Сюда ложат мак, яблоки, изюм. Но самое интересное, то, что ожидают и дети, и все, это вареники с копейками. То есть слепят вареники и несколько штук, там штук 10, закладывают э, копеечки. И потом все считают и все прямо вот ждут, у кого, у кого вот эти вареники с копейками, и у кого всех больше копеек, тот будет самый богатый в этом году. И желая всем доброго Нового года, счастливого Рождества, счастья, здоровья, и вот этим зерном, таким вот набором, посыпают на всех по всей избе. На счастье, на здоровье, роды Божие, жито, на счастье. На здоров'я, роди Боже, жито, пшениця, всяка пашниця, і щоб запічку дітей топичка.